Добрый день. Сейчас будет картинка по одному из красивых водопадов на речке Яузлар. Мы находимся в восточном рукаве Яузлара. У него два рукава, один западный, другой восточный. Вот в восточном рукаве в самом начале есть вот такой вот красавец водопад. Сейчас немножко подморозило. И вот эти вот ледяные сталагмиты, натечка, они добавляют этому месту особый шарм. Вот такой водопад, и водичка, и лед, все в одном флаконе. Красавец такой. Ну, как раз то, что надо. Но еще бы снега бы не помешало бы вокруг. И тут как раз и вода, и лед. Сегодня тихо, ветра нет. Только убаюкивающий шум падающей воды. Это огромное дерево. Такое, сколько я себя помню, столько помню это дерево в этом ущелье. Слева и справа потихоньку что-то падает, подтаивает. Температура близкая к нулю. Вода находит себе место. Жалко, солнце уже совсем зашло за западный борт оврага. И ничего, все равно картинка красивая. Все, выше я не пойду, хотя этот водопад обходится по левому борту, но я хочу поснимать водопады на Шапкоузене еще.